Сегодня разговор пойдет о стуках в рулевом управлении, как разбивает рейки. Жалоба клиента: стук. Была прибрана рейка. По втулке очень хорошо видно. Да, по втулке очень даже видно, как разбило. И вот этот стук. Из-за чего происходит? Вот садовод одевает пыльник. Здесь достаточно места пыльника. Он пластиковый. И, соответственно, между ним и корпусом рейки должно стоять резиновое уплотнение, которое будет держать и не пропускать влагу, воду. Его при замене рулевой тяги, наверное, потеряли или еще что-нибудь и поставили без него. Вот в пыльнике очень хорошо видно вся эта ржа, которая попадала влага. По овалу пошло, но с другой стороны что происходит? Ситуация такая же, только с валом немножко получше. С валом нельзя получше, но здесь стоит червячный механизм сам. Так что будьте внимательны. Все дело в малом. Чуть-чуть где-то не поставили, и узел вышел из строя. Пытались намазать герметиком. Герметиком, да. Но он ничего не держит. Вот, да. Да, река откуда-то Hyundai 30, типа с электроуправлением. Но смысл от этого не меняется. Что гидравлическая система, что электрическая. Принцип работы один и тот же. Вода не доводит до добра.